Всем привет! Вы на канале Солнечный Крым, а я в ветреной Новофедоровке. Я здесь ни разу не бывала, чтобы здесь не было ветра, не улетали зонтики, которые поставили люди. Ой! Пошли! Мы сейчас на территории гостиницы «Элит». Здесь можно приобрести шезлонг, но он очень далеко, вот как бы от моря, неудобно с детьми. Получается, что так хитро. Сначала вот шезлонг, да, с зонтиком, а вот дальше эти бунгало по 700 рублей. И море. Получается, что неудобно далеко, если лежать, за ребенком неудобно смотреть. Здесь есть кафешки. Одинаковый рядышком тут и Корсика есть, тоже отель. Номера там все забронировано, ничего нет свободного. Здесь тоже есть туалеты. Правда, уборщицу не видела. Есть переодевалки, есть душ, можно помыться. Покушать, помыться, в принципе, что еще надо, да? В туалет сходить, главное, что не в море. Или хотя бы осознавать, что большинство ходят добропорядочные в туалет. Ох, тут и ветер, порывы такие дуют. Это вот элитный коттеджный поселок, который построили. Но я хочу сказать, что из этого элитного поселка пару только отелей, которые действительно заслуживают внимания. А так в основном грязно, старые кондиционеры, не убирают в номерах, ну вот по отзывам, если посмотреть, да, не убирают в номерах. Вот, так что при выборе читайте отзывы. Отзывы правдивые вот на Яндексе. Покушать, когда жарко, так не особо хочется. Да, Кирилл? Больше такое что-нибудь перекусить, там, не знаю, съесть мороженое. О! Парковка здесь прямо с самого моря, очень удобно. Ну, вот здесь вот под душем, кстати, можно было покупаться, но, наверное, ледяной, да? Шезлонг, говорите, 100 рублей, да? В Лазурном берегу 150 стоит. Прокат есть и каяк, аквамагия. Вот про аквамагию тоже очень много негативного прочитала. Не аквамагия, а магия лета, магия моря. И еще какая-то что-то, номер там за 4000. И готовят жирное такое жареное сосиски, одни макароны. И не убирают в номерах. И плохие кондиционеры в номерах стоят. Но реально, даже на самом здании, когда вот пройдешься, посмотришь, вообще такие ржавые, блин, и разнокалиберные, знаете, один такой маленький, другой такой, тьфу, проехал, ты посмотри, какая пылища он едет, тьфу, кто их сюда пустил? Полные глаза пыли. Ага. С хохолком какая-то, да? А тут набережная, конечно, прикольно, что отдохнуть. Я хочу сказать, что здесь степь в степи. Откуда здесь такие ценники, вообще непонятно. Ну вот шезлонг дешевле на 50 рублей, а жилье дорогущее. Ох, прям сегодня градусов 40, наверное, да? Ой, 42. О, я уже боюсь, чтобы ты не сгорел, мой белый друг. Здесь галька, и галька, я вам хочу сказать, такая горячая. Вообще просто. Мы бежали до пляжа. Ой, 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 ой. Но это в этом весь и кайф, потому что когда было вот пару дней, да, холодно, просто было отвратительно, да? Не лето, а какая-то осень прям у нас наступила. Лучше жариться, да, на солнышке еще пожарить. Сильно торопишься, Кирилл. Сильно торопишься, говорю. Вперед. Мусорки все переполнены. Бунгало, интересно, кто-нибудь стирал? Резерв. Пакетик оставили за собой. За 700 рублей, не говори, в каждой должна быть мусорка. Песком засыпаны. С пятнами. Ну, сейчас пройдемся, посмотрим, что тут покажем все-таки. Тут надо, я вот думаю, что вот на вот этих вот, навряд ли здесь меняют эти бунгало перед каждым гостем. Тут надо что-то вот, какую-то хотя бы индивидуальную простынь, чтобы они давали, там, я не знаю, да, Кирилл?
Потому что реально за всеми вот тут лежать, вот очень грязно, пятна какие-то, фу. От арбузов, от всего прочего. А люди, вот я смотрю, кто отдыхает, свои там, ну, стелят покрывальца. Пойдем на море посмотрим. У меня сейчас просто перегреется телефон. Вода, конечно. Вода прохладная? Нет. Нет? А? Нравится, да? Я еще не купалась. Прикольненькое такое вообще, да? Вот тут такой мелкий такой, вот меленькая галечка с ракушечкой обмылась. А здесь более крупная такая галька. Но это гораздо лучше, чем булыжники, как в Ялте. Но хуже, чем песок. Кто за, ставь лайк. Потому что нет ничего лучше такого песочка желтенького. О, гала-трусы. Гала-жопы. Так, меню тут есть. Вот еще аквамагия. Суп с веслом. Рыбалка час. Каяк 200 рублей человек час. Парашют. И всякие такие вот. Кто любит такое вот, можно кататься. Спасательный пост хоть есть, прикольно. А вот здесь вот, да? Вот так вот красивенько, а? Черный он лежит, отдыхает, пока не работает, что ли. Зал ожидания. Ой, мы как-то пошли с тобой, да, здесь нельзя пройти, что ли? Вон дорожечка там дальше. Красота, смотрите, какое море красивое. Ничего у нас не цветет, как пишут, где-то в Анапе, что ли, цветет. Медузы здесь есть, сразу говорю, разного размера. Далеко не заплывает глубоко. Здесь сразу такое глубокое море в Новофедоровке. Ну, можно поискать, в принципе, жилье на любой кошелек, но только заблаговременно. В этом году все предпочли, ну, большинство отдыхают здесь. Вот. Получается, Новофедоровка, Евпатория, Поповка, Межводная. Кто говорил, что тут не дует ветра? Сейчас у меня моя... Ой. Я туда шумозащиту не взяла. Здесь еще набережная продолжается. Ветерок дул. Может, сходим за кукурузой? Хочешь кукурузы? А? Будь здоров, хочешь, я вижу. Будь здоров. Помогите, течение опять несет меня в счастье. Прикольно написано. А про один отель читали. Я читала комментарии. Как он называется? Арпот. Так вообще людей штрафуют, представляете, ценники, не Арпот, вот который первый, Арпот, он прям первый вот к морю, ну ближе всех, так вот, ну такие две виллы, номера там сдаются, написано ужасно, говорит, штрафуют людей за то, что кружку разбил там, не так за бассейн там заступил, о, это вообще пишет. Люди, конечно, молодцы, оставляют комментарии, потом очень удобно, чтобы не лохануться, так сказать, и не отдыхать в таком отеле. Воняет, везде пишут канализация. Фу. Это вообще, конечно, обидно. Я хочу сказать, что у нас шведский стол работает, и ничего не закрыто, и ты каждый вот это берет, эти вилки. В общем, правила не соблюдаются. Коронавирусные эти все правила. Тут всякое жареное мороженое вкусненькое. Ой, такие арбузики красивые. Масенькие. Ой, тут можно рыбки.
аттракционы тут поздували. Вечером, наверное, будет больше людей. Мы сейчас в обед. Вот смотри, как приспособились. Можно вкусить фрукту. Да? Так классно кубиками порезали. Это растет дикая олива. Как-то он там называется, да? Лох какой-то. Лох серебристый. Вот деревце такое. Скамеечки. Так, в принципе, в Новофедоровке хорошо. Здесь у них вот эта палуба работает, клуб, что можно взрослым где-то потом отдохнуть. Смотрите, даже в палубе звезды дискотек 90-х, когда там будет 9 августа в 20:00. Ого, поздновато. Руслан Мухтаров был тут, не знаю, кто такой. В общем, пытаются развлекать. Ой, 11 августа международный чемпионат по стриптизу. Ой, такие девчушки тут красивые прям. Все продают, музыка играет. Мы пойдем посмотрим кукурузу. Продают, не продают. Для деток вот тоже, ну как-то все частично закрыто. Просто может то, что обед. А какая манюська. Ой, нашла. Так что, ребятки, жизнь кипит, бурлит. Все занято. Не верите, сами понабирайте отели в Новофедоровке. Хорошие все заняты. Да и плохие, наверное, тоже заняты. Я имею в виду хорошие, там, где есть кондиционер, душ, туалет в номере и есть питание, там, столовая или что-то. Не, спасибо. А здесь центр, кстати, вот тут кукурузку продавали, вот она есть, да? Все, ребятки. Всем пока, подписывайся на канал Солнечный Крым, ставь палец вверх, если понравилось видео. Вау, нам сдувает, о, боже мой, смотри, сколько пылищ. Фу. Так, наша кукуруза тоже в пыли? Ладно, мы пошли вкушать кукурузу, вот такая будка, кукурузка. Ой, возьмем кукурузку, да? Все, будем кушать. Все, ребяточки, пока-пока, нам приятного аппетита. И все, кто кушает, тоже приятного аппетита. Кукуруза 50 рублей.